грязнёхонькая. Скрипят резинки. Неприятно. Сейчас что-нибудь с этим сделаем, чтобы они не скрипели. Мать его за ногу. Здрасте всем! Хочу рассказать об одной маленькой проблеме, которая возникла в моем автомобиле. Автомобиль Шкода Rapid 13 года выпуска. Новая Шкода. Вот, есть такая проблема, здесь скрипят резинки, мать его, в салоне. Вот когда едешь, вот эти вот резинки на окнах, вот они вот здесь вот идут. Вот они. Они скрип издают такой резиновый. На кочках, когда вот перекатываешься ты типа. Понимаешь? Вот. И постараемся сегодня от него избавиться. У меня вот вонючка такая интересная есть в машине. Что для этого будем использовать? Используем вот такую вещь. Как она называется? Вот она, смотрите. Так, что у нас там? Силиконовая смазка, силикон спрей, лубрикант. Вот. Тритон фирма. Такая вот бутылочка интересная. Вот, короче говоря, мы сейчас ее и используем. Вон пес отдыхает. Красавчик. Короче, нам понадобится вот такая вот штучка и ватка. Что мы будем делать? Мы будем сейчас на эту ватку намазывать вот этот силикон. Давайте так и сделаем. Берем спрей, так пшикаем. Поливаем эту ваточку вот этой херней. Берем ваточку и несем. Например, вот эту дверь обработаем сейчас. Вот эти вот резинки, вот эти вот они. Их будем обрабатывать вот этим вот силикончиком. Раз, прошелся. Вот так вот два прошелся. Вот так вот трем. Вот. Чтобы они у нас не скрипели. Неприятный скрип такой резиновый. Раз. Все равно скрипят. Вот здесь еще промажем. Раз. Чего не скрипят, не пойму вообще. Чего скрипят, не знаю. Обработали мы все двери. Вот эта ватка наша. Точнее, то, что от нее осталась черная такая вся. Ну, всю пыль с двери стер, короче говоря. Вот. Но зато теперь резинки скрипеть не будут. Буду наслаждаться тихой, спокойной ездой. Пацаны, что за камера? Дай посмотрю. Пошел вон. Гопота местная.